Daudziem cilvēkiem, es domāju, nu vismaz šeit lielākai daļai, я думаю, что no mums interesē, kāds ir mūsu aicinājums. Un во всяком случае, все, кто здесь присутствует, очень интересно их призвание. Un viņš ļoti gribēja zināt, viņš ļoti gribēja, jā, zināt savu aicinājumu, un viņš gribēja satikt mācītāju, lielo dievu vīru, Lesteru Samrālu. Ziniet, kas ir Lesteris Samrāls? Знаете, кто такой Лестер? Kurš zina? Кто знает? Не все. Не все знают. Mums ir grāmatgaldā dažas viņa grāmatas nopērkums. У нас на книжном столе очень некоторые его книги есть. Я про апплиацинашену. Ļoti arī labi grāmatiem. Там... Nu, lūk, viņš ļoti, ļoti pasaulē ļoti slavens dievu cilvēks. Un tad šis известный в мире человек. Viņš tik ļoti gribēja nokļūt pie Lestera Samrāla. Сильно. Ka viņš так один один верующий человек так сильно хотел к нему. Viņam tik ļoti palaimējās, ka viņam tika atļauts iet arī pie viņa ofisa. Ему это было позволено. Он к нему попасть прямо в офис. Он гайдит то бриди. Он ждал этот момент. Un satik šo lielo dievu cilvēku. Наконец он встретил этого человека. Un kārtībnieki viņam saka, jā, nu, kad beidzot но viņš tagad var iet. Служители ему сказали, что он может туда зайти. Наконец. Сава, он viņš tur, nu, kaut ko raksta. И этот Божий человек сидит возле своего стола, saka, поднимает свои глаза тем, и спрашивает, это тоже тот, es esmu кто хочет тем, свое призвание dzirdēt, jā. Nu, viņš услышать. Domā, ka Lesteris Samrāls palūks par viņu varbūt. Он, un, nu, tad tas пришедший... īstais, тас vārds atskanēs priekš ему казалось, что он придет, и Лестер про него помолится. Kaut kādus, nezinu, septiņus vārdus. Но Лестер сказал ему семь un dari слов. То, kas tur rakstīts. Читай Библию и соблюдай то, что там написано. Делай то, что написано. Bet to viņš droši vien atcerējās visu мужу. Tik vienkārši. Вспоминал так, всю жизнь. Так просто. На самом деле все очень ласи, просто. Удари, дари. Читай и делай. Но, ну, мы все знать, так, конкретно, но нам хочется конкретно знать, что нас касается. Как что именно нам знать, Бог готовил. Un ka viņš ir aicinājis tevi, un kam tieši viņš tevi ir aicinājis. Чему нас Бог призвал? Un iespējams tādām, Чему он призвал именно тебя? Как это узнать? Un arī тогда есть, есть такое местописание в Библии. Pasaulē, kuru pasaules cilvēki zin, viņi nezin, ka tas varbūt nāk no Bībeles, bet Даже viņi to skaidro большинство savādāk. Неверующих это знают. Un tas ir Romiešiem 8. Nodaļa. Итак, Римлянам 8. 28. Un mēs zinām, стих. Ka tiem, kas mīl Dievu, visas lietas. Притом знаем, что любящим Бога, призванным по его изволению, все содействует ко благу. Un angliski ir Dievs visas lietas vērš par labu. Tā ir liela atšķirība. Tas nozīmē, ka viss, kas ar tevi часто об этом говорят, все, что не делается, все к лучшему. Dievs to vērš, pavērš nu, tev tavā labā. Arī to, kas tev šķiet slikts, kas tev šķiet nepatīkams, kas tev šķiet ļauns varbūt pat un bezcerīgs. Tātad, tie, kas mīl Dievu, viņš visas lietas vērš par labu, tāpēc, ka tie pēc viņa mūžīgā nodoma ir aicināti, tā ir otrā daļa. Tātad, tādēļ, ka tu esi pēc viņa mūžīgā nodoma aicināts. Šodien mums apkārt ir ļoti daudz aicinājumu pasaulē. Mūsu informācijas telpā milzīga informācijas gūzma, soctīkli, reklāmas пространстве очень много разные информации, aicinājumiem, разные рекламы, спама. Protams. И многих bet kāds ir Dieva aicinājums un kā tu zini, ka tu esi Dieva aicināts? Nu, es domāju tā, citādi tu nebūs Как быть призванным к Господу, Господу? Es pats izdomāju atnākt. Man tur kolēģis uzaicināja. Man zīles satika kāds cilvēks. Nu, cilvēks vienkārši uzaicināja. Часто слышим, какой-то человек нас призвал, коллега позвал куда-то. Uz dievkalpojumiem, uz draudzi. Например, на богослужение, в церковь. Varbūt tev tā liekas, ka tu pats izdomāji. Bet patiesībā, Dievs tev aicināja. Mož. Un katram ir savs īpašs un individuāls aicinājums no Dieva. Ну, у каждого есть свое личное призвание от Бога в свое время. И в Библии мы можем читать про особенные методы, как именно Бог призывает нас. Как Бог призвал Давида, Самуила. Но не у всех будет такое призвание, как у Моисея. Не у всех такое яркое призвание, мощное, как у него или у пастора. И он, Моисей встретился с горящим кустом, который не сгорал. И мы не должны обязательно встречаться с кустом, который не сгорает. Но Бог призывает не так, как мир призывает, через различные рекламы и что-то такое. И когда Бог призывает, он вкладывает в сердце сильное призвание. Un tas saucās iekšējā sirds liecība.
И это называется внутреннее сердечное свидетельство. И у кого-то это быстро, у кого-то это со временем, у кого-то это как один щелчок пальцев, и он приходит к Богу. Но человек знает, что он родился свыше, что он стал детским ребенком Божьим, и что Бог его призывает. И лично я иду из христианской семьи, и среди родственников, точнее, не из нехристианской семьи, и я даже не помню, чтобы у меня из родственников были бы кто-то верующий. Я росла в такой советской семье, но даже в советские времена были люди, которые верят в Бога и идут в церковь. И в советское время те, кто свободнее всех, могли идти в церковь и участвовать в духовной жизни, это люди в возрасте. Ну, система уже не могла их коснуться, как-то на них повлиять, и они сами по себе жили своей жизнью. И, ну, пока люди ходят, эти пожилые в церковь, ну, пусть ходят. Но у меня такого не было. И у меня не было никакого дедушки, прадедушки, бабушки, которые бы могли меня как-то вести туда. И мы жили на Бривибас улице напротив церкви Гертрудас. И наши окна были напротив окон церкви. И никто не ходил в церковь, и мои бабушки тоже. И я за всю свою жизнь была в том здании только один раз в этой церкви. Ну, я помню, что я там была, внутри видела. Один раз. Я просто зашла, посмотрела, но я даже на служении там не была. Ты живешь у церкви и можешь даже не идти в церковь. И Бога даже не знать. И даже не знать, кто Бог и какой Он. Но есть люди, которые особо отозвались на Божье призвание и приняли его. И они знакомят с Богом других людей. Это самый эффективный метод, как можно узнать о Боге и прийти в свое призвание. Un mana, это твоя kā kristiešu dzīves misija, и моя uzdevums. Миссия. Un arī aicinājums. Bet и призвание. Tad atmodas laikā, 90. Gada sākumā tas bija, tad и atvērās baznīca, tad sākās brīvība. Начали открываться церкви, появилась свобода, можно было идти и практиковать savu ticību, веру свою. Nomainījās režīms, и сменился режим, и слава Богу, что была такая возможность. Padomju sistēma būtu turpinājusies kā. И если бы советская система продолжалась бы так, как сейчас, я вообще сомневаюсь, была ли бы я верующим человеком, и был ли бы ты верующим человеком. Потому что многое зависит именно от того, какое у нас общество и в какой системе мы живем. И появились различные статьи в журналах, и я читала статьи пасторов, и меня это интересовало, и я шла в таком правильном направлении, а не каких-то восточных религиями интересовалась. Но я не слышала голос от Бога. Ты должна делать это, ты должна идти туда, ты должна читать это и то, ты должна поступать так и так. Я видела, что было просто интересно, так же вокруг мне было это интересно. И я не могу сказать, что у меня были какие-то огромные проблемы, что я пыталась схватиться за последнюю соломинку, что мне так плохо, и Бог это последнее, первое, что мне может помочь. Нет, такого не было. У меня была обычная нормальная жизнь, хорошая жизнь, не было никаких кризисов. Я училась в техникуме в то время, и у нас был учитель, и он начал рассказывать мне про 10 заповедей, что они важны, про книгу, про Библию, что очень важно креститься. Это было важно. Мне этому учили. И мне в то время казалось это чем-то таким таинственным, интересным. И я помню, что мы там еще 6 людьми пришли в лютеранскую церковь и крестились. Но понимание у нас было минимальное обо всем этом. Но мне нравилось это, мне нравилось быть в церкви. Не знаю почему, но просто все однокурсники, с которыми мы шли, каждую неделю мы шли на учебу, каждый из них в итоге пошел своей дорогой и не задержался в вере. Но я осталась, единственная осталась.
Ну, тогда вейда исполнялась Дьяв айцинаем. И таким образом Божье призвание исполнялось. Это тот, который вкладывает желание и хотение в твоем сердце, так что тебе хочется. Тебе хочется и тебе нравится думать о нем. Я продолжала идти в ту церковь каждое воскресенье. И там было так. Такая церковь, пришел, ушел. Там не было Христос миру, где тебя научат, звонят, заботятся о тебе, которые интересуются тобой, которые приглашают тебя на домашние группы. Там ничего такого не было. И это была причина, почему я там, в общем-то, и не осталась. И ты можешь не сомневаться, что Бог призывает тебя, и есть то, что нас помогает найти призвание, это нужда. Нужда в чем-либо, твоя нужда. И многих людей в церковь приводит то, что у людей есть нужды. То, чего они жаждут. То, что нужно разрешить какую-то ситуацию. И у нас в обществе много всяких таких моментов. И многие из вас, наверное, знают, что такое армия спасения. Кто-то знает, кто-то не знает, наверное. Армия спасения — это церковь. Они сами себя называют религиозной организацией, но вообще не христиане. И многие, наверное, слышали об этом. И в Латвии они тоже есть и распространены. А мы с ними дружим, и они дружат с нами. И когда у нас было народное молитвенное собрание, тоже приходили. И они обычно ходят в форме. Ну, как в армии. Поэтому так и называется — армия спасения. И мы тоже считаем, что мы Божьей армии, и они это даже внешне выражают, у них различные статусы, генералы, полковники, солдаты так называемые, такой порядок у них. И, наверное, мало кто знает, чем на самом деле они занимаются там, и как они стали такой большой организацией, как сейчас. И в Англии в прошлых веках был такой пастор Бут. И церковь там не нашла, не росла. Да, люди приходили, что-то происходило, но церковь не росла. И было однажды, он вышел на улицу, и к нему подбежал мальчик. Это 19 век Англии, это не было самое лучшее время, не лучший уровень жизни был. И этот мальчик говорит: пожалуйста, дай денежку, дай денежку, дай копеечку. И у этого пастора какой-то щелчок произошел, какое-то откровение произошло. Возможно, он молился об этом. Как же людей привести к Богу? Как их познакомить с Христом? Но было все неуспешно. И в тот момент ему пришла мысль. И было совершенно ясно, что эта мысль была от Бога. Я спасу Англию через еду, с помощью еды. И три буквы «С». Не «СС», как в Германии, а «ССС». И по-английски это «soup», «soap» и «salvation». Это «soap». Это все знают, да? Это мыло, суп и спасение. И сейчас армия спасения во всем мире. Это Вильям Бут, человек Божий. Он уже давным-давно ушел, умер. Но эта церковь всего сейчас 1,7 миллионов по всему миру. Это как Латвия. Это все одна большая армия спасения. Это очень много. И они активно действуют до сих пор, и даже в Латвии. И он увидел нужду людей. И через это он вошел в свое призвание. Думал ли он: Боже, что мое призвание? Что же я такого особенного должен придумать? Нет. Он просто увидел, что есть нужда у людей. И он через нужду вошел в то призвание, которое Бог приготовил. И он вышел из методистов, организовал там организацию, но в любом случае, где-то 10 или больше лет у него уже было 1000 помощников, служителей, и это разошлось как огонь по всему. По всей, не только Англии, но вообще по всему миру.
Vajadzības ir ļoti daudz un dažādas. И нужды очень ну, разные. Нам нужно зуб сверту. И не все Но должны знаем, делать заниматься кухней, готовить. Это не слыкти. Это неплохо. Человека, если через Христос. Это ты можешь привести человека к Богу. Я помню одна meitene, девочка. Draudzē. Одна девочка в церкви. Viņa, ну, чтобы не навер, но она один раз сказала, ну, у нее там бизнес, да, лаби диезган. Ну, у нее человек, бизнес у нее. Сердце и он говорила так, она вообще такая бизнес-женщина, у нее бизнес в сердце. И она говорит, знаешь что? Деньги везде, вокруг. Деньги везде, у нас, вокруг, везде деньги. И этим она говорила так, что у нас очень много возможностей. Но мы не видим проблемы и людей так, как мы хотим, как Бог хотел бы. Но если бы мы были способны увидеть везде вот эти нужды человеческие, мы бы уже намного больше делали. И перемены, коррекции, которые пастор сделал видение нашей церкви, Ну, man skatījums tāds ir, tas ir tādēļ, взгляд, ka потому, mācītājs ir ieraudzījis vajadzību. Pastor uvidel nuždu. Draudze, piemēram, ja? Draudze Cerkat, kā например, kristīgās kultūras un izglītības centrs. Kā centra kultūra i образования. Es domāju, šodien vairāk kā jebkad iepriekš Сейчас, ir vajadzīga, раньше, ir vajadzīga normāla, pareiza, laba, vērtīga kultūra. Cenna kultūra. Nu, visā tajā, šo, nu, tajā хаоса, я скажу так, я, кас нотек, во всем этом хаосе, который происходит в мире, в обществе. Tas, kas ir slikts, tas, kas ir ārpus Dieva tādiem standartiem, kas ir, nu, tāds izvirts. To, što vnie Boga, vnie Božjih standartov, всё такое извращённое, пошлое, это стало сейчас нормой. Допустим, Кристиан Брек, он, скажем, бэнс, знаю, у школы сиенс, он узимает то своё славное бильды. Нарисовал вот эту известную сатанинскую картину на стене школы. В любом случае, несмотря на то, что общество протестует, что общество недовольно, думаешь, человеки, ведь нормально мыслящий человек сказал, что это ужасно, это ужасное искусство. Он получил приз, культурный приз годовой. И это было такое безбожное идея, которую он вел и навязал нам. И представь, если ты ведешь своих людей в школу. Ну да, у нас более-менее пока нормально. Но если мы видим, что там раньше приняли, там, в прошлом году Стамбульскую конвенцию приняли, мы были в оппозиции, мы были против. И теперь появились новости, что Чакша, министр культуры, я не помню, с чем это было там именно связано, про сексуальное образование в школах, это только начало. Это все будет распространяться, если мы ничего не делаем, если мы не вмешиваемся. Но нам нужна же нормальное образование, основанное на христианских, на духовных ценностях. Чтобы люди в Латвии мы должны стать финансово независимыми. Ну, когда дарба девейс, ты успеешь потеть, и когда работодатель заставляет тебя делать прививку, и заставляет идти против твоей воли свободной, иначе ты потеряешь работу. И есть еще 60 тысяч таких же людей, попавших в такую ситуацию. Это произошло только 3 года назад, и мы об этом уже забыли. И кажется, все нормально. Но знаете, ничто не закончилось. Все продолжается. Планы дьявола всегда продолжаются. Он работающий, он трудящийся, и он никогда не устает. И поэтому нам важно, что мы видим нужду человеческую, и мы входим в свое призвание. И почему? Почему пастор пошел в политику? Потому что ему надоела церковь? Потому что ему стало скучно в церкви? Нет. Но потому что он увидел нужду. И эта нужда была выжить каждому человеку индивидуально и выжить в церкви в целом. И мы выжили. И не только выжить, но для того, чтобы люди в Латвии могли жить полноценной жизнью. Сегодня, завтра и навсегда.
Un trešais veids, kā tu saņem aicinājumu, ir, vid, kad kad ты получаешь призвание, это когда Бог производит тебе желание и хотение по своему благоволению, и это написано в послании Филиппийцам 2:13, потому что Бог производит в вас хотение и действие. И если у тебя есть желание быть служителем, быть руководителем группы, пастором, например, ты сам это не придумал. Бог — это тот, кто вложил тебе в сердце, который призывает тебя. Потому что если у тебя есть желание жить в вере, это ты не сам придумал. Это желание от Бога. Ведь чисто по-человечески мы как люди, мы хотим просто хорошо устроиться, жить в комфорте, чтобы все было классно, здорово, хорошо, как у всех. И в большинстве своем мы хотим идти легкой дорогой. Ну, просто так есть. Но такое желание жить в вере, это то, что Бог вкладывает в тебя. И это очень важно, что ты отзываешься на это и принимаешь. Кто-то, вполне возможно, видел фильм. Она называется «One Life». Одна жизнь. Лайком они толкуют, как один дживиба. Она переводится как одна жизнь. Кто-то видел этот фильм? Вот маз, я. Я старцита, один из нам муз драудис человеком, би елицис такая рецензия. И один из людей нашей церкви выставил даже рецензию. Свое мнение про этот фильм. Такая форши, цитрис, я. И я уже забыла даже про этот фильм, здорово, что кто-то может напомнить и вдохновиться можно на других. Я рекомендую этот фильм, действительно. Мне очень понравился этот фильм. Очень хорошие актеры. И сюжет фильма об одном мальчике, который живет в Англии. Винчер биржес брокерс, винч лабе пелна. И он брокер, он хорошо зарабатывает. У него все хорошо. Он путешествует, отдыхает и катается на лыжах. Ему 29 лет. И это все происходит в начале Второй мировой войны. 1938-1939 год. Это было время, когда немцы напали на Чехию. И они уже собирались евреев уничтожить, посадить за решетку. Очень такое мрачное время. И этот мальчик, которого зовут Николас, он тоже частично еврей. Но у него были еврейские корни. И друг его пригласил в Чехию. Я помню, смотрел фильм какое-то время назад. 100% не помню, как там все именно было, но главная мысль такая, да. И он приезжает в Прагу, и он попадает в лагерь беженцев. Ну, его туда приглашают. И он сам из еврейской семьи. И там много детей, маленьких детей. Это были дети, которые приехали из других регионов, из Австрии и Германии. А там совсем все плохо шло. И они живут в этих лагерях, в ужасных условиях. Зима, холодно, еды не хватает. Ну, в общем, все очень печально и плохо. Redzot, šim cilvēkam, и видя все это, kaut kas sirdī notika. У этого человека что-то в сердце произошло. Un tur tie bērni skrien klāt, и эти дети подбегают к нему и выглядят безумно. Одному ребенку дает шоколадку. Потом другой ребенок подбегает, и вообще целая куча детей прибегает. Viņam pilnīgi tikai salūza sirds. И у него просто сломалось сердце. Radās tāda, ну, es teikšu, ka pārdabiski, ja, ļoti spēcīga vēlme. У него появилось такое желание, очень сильное желание помочь этим людям. Но как им помочь? Их же много. Un viņš piedāvāja, и он предложил, что он найдет им приемную семью, приемные семьи. И он надеялся так хотя бы детям помочь. И в Англию потом перевести их к приемным семьям. И представительство Англии в Чехии задавали вопросы и так далее, и никто не верил, что это возможно вообще. Такая невозможная миссия. Но единственное, кто верил в благополучный конец, это этот мальчик. Но и он решил, принял решение, что, как делать. И он нашел людей, которые стали его верными помощниками. Un viņa tā viena no sievietēm, viņa saka tā. Jā, nā, женщина говорит так. Man tā ļoti uzrunāja. Viņa saka, она говорит, ну,
И он рассказывает, что в Англии люди не знают, что происходит с евреями. Но Англия ведь достаточно в покое жила. И они простые люди, обычные люди живут. И если бы они вдруг узнали, что вдруг происходит в Чехии и там, в других странах, они бы хотели помочь. Они говорят, ну вы очень... Ему говорят, ну вы как-то слишком полагаетесь на этих простых людей. Он говорит, да, я верю в этих простых людей, потому что я тоже этот простой человек. Ты была так немного иронична, но удивительно, что все мы простые люди, но Бог вкладывает какое-то простое желание в наше сердце, что мы после этого уже не являемся простыми людьми. И эти остальные люди, они сомневались, но они вдохновлялись, они очень вдохновились от этого человека. И достаточно одной веры человека, одного человека, и может произойти великие вещи. Героические. И он был прав. Обычные люди в Англии жалились, они хотели помочь. Но чтобы эти дети могли официально попасть к ним, там нужно было очень пройти через многие трудности, очень много невозможных ситуаций. Там нужно были документы договариваться, там нужны были деньги и так далее, тысячи всяких моментов и вопросов и так далее. Но все нужно было делать очень быстро, хотя когда оказалось, что все уже стало на местах, и потом их на поездах повозили. И они рисковали, то, что в один день скажут, все, поезда встали, и больше нельзя ездить. И так и было, последний поезд не уехал. Но простой человек вместе с командой, он совершил практически невозможное. И статистика такая, по крайней мере, я не знаю, насколько все это точно, но по фильму мы видим, что там 1000 евреев, которые оставили в Чехии, из 15 тысяч, но выжило только 200. Но этот Николас Винтон, почти 700 людей, 669. И, конечно, многие, они остались без родителей, но эти люди, которые попали, они спаслись, они выросли. И многие люди, у них уже были свои семьи, которые в Англии живут. Šis cilvēks satikās tad, kad pasaulē vispār uzzināja, ka viņš ir kaut ko izdarījis, ka viņš ir izglābis, jo tur īstenībā nebija kādas informācijas par to. Un viņš dzīvoja, viņš nāca, ka viņš tur tieši nobija, bet 88. Gadā nāca gaismā, nu tas viņa darbs. Ja, potom, uža tolka 88. Gadu, ļūdzi uznāja, viņš dzīvoja mīrīgs Anglijā, un viņam bija... И только в 88 году об этом стали говорить. И у него был портфель, где были фотографии всех этих людей. И он не знал, что сделать со всеми этими портфелями. Говорит, ну надо же куда-то поместить, что-то с этим делать. Ему было уже более 70 лет. И эта информация стала известна. И очень так, но Бог вкладывает тебе в сердце так, что ты не можешь не делать. Ты уже не можешь без этого жить. И он мог спокойно жить в Англии, в своем доме, и быть счастливым, и у него все есть. Bet viņš izvēlējās riskēt. И он выбрал рисковать, нереально рисковать. Он изглаб тик даудз цилвакус. И он спас так много людей. Kādus cilvēkus Dievs aicina? Каких родителей Бог призывает? Neveiksmīgos, nevērtīgos, неудачных, непринятых, с комплексами, несовершенных, молодых, боязливых, из бедных семей, не умеющих принимать решения. Короче говоря, всех, а также богатых. Но богатым труднее прийти и отозваться. Такой был Гидеон, такой был Давид, Моисей, Иаков и другие. Он все сделал для своего служения. Ты знаешь, что есть разные люди, разные темпераменты. Ты думаешь, почему он так поступает? На самом деле у него такой темперамент. Ну, лил фактор, ятекм, лил темперамент, типами. Ты знаешь, какой ты есть темперамент? Есть разные темпераменты. Знаешь ли ты, какой у тебя темперамент? Есть четыре вида холерикса. Флегматик и меланхолик. Он и так грамот, варбут. Есть такая книга. Мациестери, малекска не сенстасти. Обкарт вен венег идиоты. Вокруг одни идиоты. Ну, безумное такое название, но на самом деле книжка интересная. Рекомендую почитать. Он
Холерикс ir cilvēks, Холерик это человек. Четыре дажās krāsās, tie cilvēki uz grāmatas vāka ir, ja? И там есть люди зеленый, красный, желтый. В общем, три вида. Цилвакс ir холерикс. И красный людей, человек на обложке это холерик. Эмоциональный. Дома, а кому он тас приекшнекс, како, а кому он сводитас. Этот руководитель он такой эмоциональный. Ну, поэтому он и руководитель. Такой характер. Зелтанэйс цилвакс. Потом желтый человек. Носалкт ир приецикс. Это радостный и легкий. Винч венмариенс сабедрибал. Он всегда жизнь приводит. Он всегда. Ну, как же, как он темперамент, сау минус, зилейс цилвакс, ja? Ну, нормал зилейс цилвакс. Ир меланхоликис. Меланхоликис ир тац цилвакс, кош ир доматайс. Это такой человек, который мыслитель и очень чувственный. Ари лёти радош цилвакс. Ну, очень такой... Он зелейс цилвакс, саукарт, ир флегматикис. Творческий человек. И зелёный это флегматик. Флегматик. Я думаю, никому не нравится быть флегматиком. Потому что название не очень. Но на самом деле флегматики это очень хорошие люди. Вини ир мерии. Они спокойные. Они хорошие помощники. Ну ладно. Es esmu zaļais cilvēks, es nestāstīšu daudz, ja? Я зелёный человечек, я не буду много говорить. Bet, ну, грамотас tur visi ir. В любом случае, в книжке все это написано. Ļoti svarīgi ir, ka tu zini arī temperamentu vispār, ну, kā tas viss darbojas, principus, tāpēc, ka tu taču saskaries ar ļoti daudz cilvēku. Потому что ты встречаешься с разными людьми. Если ты руководитель, то у тебя разные люди в группе. Если ты не руководитель, то в любом случае у тебя вокруг люди. Ты думаешь, а почему он такой, почему он так и сяк поступает? Почему он не так сказал, почему он то или это? Но ты в книге считаешь и видишь, да просто он такой, он так поступает. Такой не очень правильный. И сложно повлиять на темперамент, потому что мы такие, какие мы есть. Но если ты будешь эту книгу читать, ты лучше поймешь темпераменты. Знаешь, обычное представление о том, каким должен быть суперслужитель, супердуховный лидер, это такой... Тацкурим тукстоши человеку, который тысячи идей такой мудрый, который впереди всех, который ничего не боится, потому что это важно, как человек смотрит на чужое мнение, правильно? Очень важно, чтобы был уверенный, харизматичный, активный, быстрый. Быстрее других, бесстрашный и так далее и тому подобное. Но, в свою очередь, зеленый цвет, флегматики, они очень хорошие помощники. Они очень хорошие помощники. Все хорошо. Но я была уверена. Это такой мацитайс Джоэлс Остинс. Ну, я думаю, что, может быть, диезган мазу они знают. Бет Джонс Остинс ир сарактис даудз грамотс. Джон Остин написал разные книги. Например, «Чудо в твоих устах». Думаю, это про провозглашение. Джон Остин дзирдац. Наверное, вы слышали про Джона Остина. И у нас даже есть книжки про исцеленный от рака. Это его жена написала, Долорес Остин. И она заболела раком, она очень болела. И она победила, и она исцелена, и она до сих пор живет. Хотя ее муж Джон уже давно умер. Она победила рак и до сих пор живет. И Джоэл – это сын Джонс его. Остинс, отбинает, и Джон Остин, Texas, он Lakewood, продолжал draudze. Церковь в Техасе. Виня, ну, вэлак виня парнеем шис Джоэлс, я, пар куру, потом куру эс клаусиос несен. Он шис Джоэлс, виня вата шо драудз 25 гадус, я. Ну, ведет церковь уже много лет, там 25 лет. Он флегматик. Но он флегматик. Пилник парстейк, да? Я была удивлена. Что цилвакс, такой человек драудзе, может кура, руководить церковью, драудзе, которая не прочитает церковь. Лиелā мērā viss viņa dzīvē ir paredzams. И он говорит, что много в его жизни можно предсказать, ему нравится рутина. Un viņš brauks līdz 100 gadiem pa tām slidēm. Ты выбрал цель, и ты будешь идти к ней долго-долго, 100 лет. Ну, не так, лиц мērā, ja? Bet, ну, prātīgi arī tur vajag ar viņiem. Ну, лук, у меня считается, что весь этот ikdienas rutīna, когда он повседневная рутина, какие рестораны он ест, все, все он знает наперед, он не выбирает особо ничего нового, просто он идет по определенной схеме в жизни. Он спокойный, он сдержанный, счастливый человек, радостный. Почему? Потому что таков его темперамент. Он полная противоположность своей жене. Zinu, daudz cilvēku, и церковь, которая идет, знаешь, apmēram, сколько там людей каждую неделю приходит? Думаю, эту картинку вы видели. Наверное, вы видели эту картинку. 45 тысяч людей. Каждую неделю. Dievkalpojumos.
Un lielā, vienu no lielākajām draudzēm Amerikā. Это одна из самых больших церквей в Америке. Un ko, ko es gribēju ar to pateikt? Что я хотела тебе этим сказать? Ты не должен Джоэлом. Что ты не должен равняться на Джоэла. Ну, ты можешь пробовать, но... Сварīgi ir tas, ka важно то, что каким бы темпераментом у тебя не был, любой темперамент это супер хорошо. Ты можешь служить Богу, и Бог призывает тебя. Tieši ar tavu temperamentu. Именно с твоим темпераментом. Именно тебя таким, какой ты есть. Ja tu esi atsaucīgs, tad viņš tev dod visu nepieciešamo, lai tu varētu. Если ты отзываешься, Бог дает тебе все для тебя необходимое. И ты можешь делать команду. Tā ir komanda arī. 45 тысяч человек это тоже команда. Aicina kalpot cilvēkus arī un aicina. И Бог призывает людей служить, независимо от их пола. Женщин тоже. Tagad, kad mēs jau kādu laiku aizvietojam mācītāju, un šeit uz skatuves esam сейчас, tikai mēs es un Indra. Pastori, здесь на сцене я и Индра. Tad ik pa laikam zem mūsu dievkalpojumu tiem nu, ierakstiem, ja, video YouTube'ā. И видео на YouTube можно видеть комментарии. Недовольные комментарии. Kādēļ mācītājs nevada draudzi? Почему пастор не ведет церковь? Ну, varbūt церкви? Pirmo mēnesi, varbūt neviens nepamanīja. Ну, может быть, bet, первый месяц никто не замечал, но прошло время, и люди замечают. И здесь только женщины на сцене. И почему мы нарушаем то, что в Библии написано, что женщины не могут проповедовать? Ну, я кажется, может быть, не знаю, я тогда. Если кто-то не знает, то пастор до сих пор руководит церковью. Он никуда не пропал. Он на самом деле здесь. Все происходит. И церковь ведет. Ничего не меняется. Dievs var likt runāt akmeņiem. Но Бог может повелеть камням разговаривать. Если нет мужчин, будут женщины. Если нет женщины, будут дети. Если не будет детей, то будут разговаривать ослы или камни. И Бог будет использовать кого-либо угодно, кто отзывается. На самом деле, было бы неплохо, если бы мужчины проповедовали, если бы они занимали свою должную роль за жизнь, за семью. Отбилдигам колпошам. Если бы они были ответственны за служение в церкви. Я от всего сердца это говорю, честно. Потому что мужчины, они лучше думаны для таких ролей. Они призваны. У них есть данные определенные. Не знаю, желания есть или нет, видимо, пока что не очень в служении. Но у нас в обществе так, что многие важные должности занимают женщины. И может быть, со временем, я надеюсь, это изменится. Да, женщины так воевали за свой феминизм, что теперь сами несчастливы. А где же мужчины пропали? Ну вот так вот. Но Божий порядок, он самый лучший, правильно? И теперь несколько моментов, пункты о Божьем призвании. Tā, pirmais, mans Первое, un tavs aicinājums ir dāvana no Dieva. И твое призвание – это подарок от Бога. Kuru, nu, ir labi, который... ir labi, ka tu viņu vērtē. Хорошо, если ты это ценишь. Pirmkārt, jau aicinājums būt glābtam, ja būt Dieva ģimenēm. Es to neesmu nopelnījusi nekādā veidā. Выбрала сама, это Tieši Бог tāpēc, kā piedzimt решил. Konkrētā ģimenē. Это как родиться в конкретной семье. Допустим, Петр и Петра и Парсли, три ребенка, они родились в его семье. Viņi neizvēlējās piedzimt Пārсли, ģimenē. Там. Un Петерс un Парсли arī neizvēlējās tieši viņus. Они не выбрали именно этих детей. Они просто родились, и все. Un to nekad neviens neko nevar izmainīt. Никто никогда не может это изменить. Даже если родители отвергнут своих детей, они все равно останутся их детьми. Ты не можешь изменить тот факт, что ты там родился. Это просто начертано на камне. Что ты, так же и ты родился в Божьей семье. И здесь родился ты, пришел сюда, и это то, как произошло. Да, мы можем что-то изменить, поменять, но есть вещи, что мы не можем изменить. И это то, что мы изменить не можем. Но как не можем? И твое призвание – это Божий дар, и это неизменно. Второе Тимофея 1.9. Ибо Бог спас нас и призвал святым призванием и по милости своей благодати. Dievs tev žēlo, un viņš и tevi Бог izredz. Благ, un Dievs dod to, kas mums ir vajadzīgs, nevis to, и Бог дает нам то, что нам нужно, а не то, чего мы хотим. Потому что если бы Он давал нам только то, что мы хотим, мы бы уже живы не были. Otrais, tu esi aicināts Dieva mērķim. И ты призван к Божьей цели. Tu esi aicināts Dieva mērķim.
не тавам паша мертим. Дьявол тебя не родил, тебе только Бог тебя не сотворил только для тебя. Бог сотворил тебя для себя. Тут живо цел мазу эгоистическую жизнь. Не только чтобы ты жил маленькой эгоистичной жизнью. Лишь бы мое здоровье было хорошо, лишь бы мои деньги, лишь бы мне то еще. Это, конечно, хорошо и классно, ведь себя любить нужно, но Бог сотворил тебя для своих планов, для своих целей и для своей мечты. Ефесянам 2:10. Jo mēs esam viņa darbs, ибо мы Христу, его Jēzu, radīti творения, darbiem, сотворены во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог приготовил нам. Darbiem, и ты создан для добрых дел, чтобы вложиться в этот мир. Vietu, не просто занять свое место и все, но jo, nu, visi mūsu kultūra un sabiedrība ļoti ir tendēta to, lai cilvēki kultūra, jūtu, ja? Они все направлены на то, чтобы лишь бы мы себя хорошо чувствовали. Делай так, как ты чувствуешь, делай так, как ты хочешь, лишь бы мы хорошо себя чувствовали. Bet ja kāda lieta vai darbs mums prasa piepūt, tad ne, paldies, es eju projām. Es eju citu draugu. Если работа, если это требует меня усилий, работы нет, я иду отсюда. Всё, спасибо, до свидания. Нет, тебе никто ничего не заставляет делать, но это предложение, и ты можешь трудиться для Бога. И это то, что сохранит тебя в вере. Мы его труд. Tāpat Efesiešiem 2:10. Efesiānam 2:10. Un daudzos citos Bībeles tūkojumos ir teikts, ka tu esi nevis vienkārši Dieva darbs, bet Dieva meistardarbs. Не un только Божья работа, но Божья труды. Что-то очень хорошее и прекрасное, и сильное. И, может быть, ты так уже не думаешь, но подумай, cik lielu vērtību подумай, Dievs ir ielicis tevī, tavā dzīvē. Какую ценность Бог вложил в тебя. Он послал Иисуса Христа, который умер за тебя, за твои грехи, чтобы ты был спасен. Tava īstā vērtība parādīsies tikai tad, и твоя истинная сущность проявится именно тогда, когда ты отзовешься на Божье призвание. В противном случае все то хорошее, что в тебя вложено, оно не откроется. Можно хорошо это видеть в людях, которые все-таки отозвались на Божье призвание. Меняется их взгляд, их глаза, их мысли, их внешность. Человек становится приятным, красивым, привлекательным. Третье. Наши грехи и ошибки не меняют Божье призвание. Svarīgi, kas tev tur bija pirms tu atnāci pie Dieva. Неважно было, что было до того, как ты пришел к Богу, каким ты грешником был. Ну, tavas kļūdas šodien, твои ошибки сегодня и ошибки, несовершенства. Dieva aicinājums paliek spēkā. Dievs to nemaina. Божье призвание остается в силе. Un labs piemērs ir Pāvils, пример это Павел. Апостол, прежде чем он стал апостолом, он был террористом. Да, у нас это сейчас называют террористом. И 1 Тимофея 1:12, он сам о себе говорит, что он был убийцей, он был клеветник, он был гонитель. Bet viņš jau bija darījis neticībā. Но он это по неверию делал. И Бог его изменил и сделал самым великим, сильным человеком Божьим когда-либо за все времена. Он до сих пор самый большой и крутой. И Бог избирает очень несовершенных людей, таких как я и ты. И мы никогда не будем идеальны. С этим нужно смириться. Bet ja tu atsaucies, Dievs tevi если ты отзываешься, то Бог хочет использовать тебя, все твои хорошие качества. Un tavu sirdi, viņš ļoti grib твое сердце. Ceturtais, Dieva aicinājums ir mūžīgs un nemaināms. Божье призвание, но вечное и неизменно. Neviens tev to nevar atņemt. Никто Romiešiem не может 11:29, jo neatceļamas ir Dieva žēlstības dāvanas. Ибо дары и призвание Божие непреложны. Un vēl ir ļoti skaists psalms, kas ir 139. Dāvids saka, ka viņš nekur nevar aizbēgt no Dieva. Viņš saka, tu esi ap mani no visām pusēm. Lai es tur būtu elē, lai es būtu debesīs, lai es būtu mūsu malā. Nebūtu vadu v raju, na kraju zemlī, ты везде преследуешь меня, и твоя рука везде достигает меня. И это очень такое вдохновляющее место в Библии. И Бог всегда с тобой, и ничто не меняет его отношение к тебе, пока ты не изменишься. И пятое, твое призвание это связано с другими людьми. Ефесянам 4:7. Viena miesa, viens gars, jo vienai cerībai jūs savu aicinājumu esat aicināti. Один дух, ибо к одному призванию вы призваны. Savu aicinājumu no Dieva viens pats. Es ticēšu mājās viens pats. И ты не можешь один сам дома, я один буду жить, один верить. Tikai esot draudzē. Нет, Бог предназначил, что ты находишься в церкви. И призвание церкви идут вместе. Это как твое тело. Твое тело здоровое. Но если ты отрываешь руку или ногу, тогда они не могут работать.
Но рука и ноги могут работать только если не принадлежат телу. И очень важно, что у тебя в церкви есть друзья. И очень важно, что у тебя в церкви есть друзья. И у вас есть взаимные отношения друг с другом. Что ты не просто пришел на служение. Друзья, это когда ты связан с другими людьми, и ты служишь. Un ļoti svarīgi ir, ka tu, tu nevari piepildīt Dieva aicinājumu savā dzīvē bez trenera. И ты не можешь исполнить призвание Божие без тренера. Цени jo, это. Ну, piemēram, par sevi es zinu, ja, потому что себе я знаю, что такой человек, какой я сейчас. Праукт, protams, у меня много друзей, bet, конечно. Mans потенциал un kalpošanas ir attīstījušās tieši pateicoties mācītājiem. И служение развились именно благодаря пастору. Un daudz cilvēku, ja, и многие люди это знают и понимают. Un talanti ir tieši pateicoties mācītāju darbam. Это все благодаря труду пастора. Nav neko sasniedzis un pacēlies bez atbalsta, iedrošinājuma un korekcijām. Un tas vienkārši nav iespējams. Это было бы просто Tāpēc невозможно. Vienmēr paliec draudzē, kur Dievs tev ir ielicis. Церкви, un ar to cilvēku kopā ar mācītāju, kuru Dievs tavā dzīvē ir iedevs. И с теми, кого Бог тебе дал. Un sastais, pēdējais, и шестой, последний пункт. Призвание – это подарок. Dievs дар. Ir absolūtīs atalgot tos, kuri ir... обещал наградить тех, которые приняли это призвание. Kas ir tā balva? И что это за dar? Ir šeit virs zemes, dzīve, kas dod mums prieku, kas dod gandarījumu, kaut arī pārspīt visām grūtībām. Бог дает нам жизнь, которая дает нам наполнение, радость, хотя и есть всякие трудности и испытания, но это жизнь счастливая, и это жизнь, которая дает настоящее удовлетворение. А не просто, когда мы живем для себя. И Филиппийцам 3.14 написано, Павел говорит, я стремлюсь к цели, к почести Вышнего звания Божьего во Христе Иисусе. И 1 Фессалоникийцам написано, живите так, чтобы вы были достойны Бога, призвавшего вас в свое царство и славу. Если ты пепил свое айцинаемо, Dievs saka, ka tad tu un mēs līdzdalīsim viņa bagātības debesīs. Говорит, tu baudīsi visu mēs ņem, to, kas Dievam ir priekš tevis debesīs sagatavots. Jautājums ir, vai tu atsaucies viņa Vapros, aicinājumam šodien? Ты, Bībelē призвание. Teica, ka daudz aicinātu. Dievs aicinātu visus, bet izredzēt ir maz. Un kas ir izredzēt? Ja tu atsaucies aicinājumam. И избранные это те, которые отзываются на призвание. Tik daudzi tiek aicināti, mēs uzrunājam tik daudz cilvēku. Ja visi būtu atsaukušies, которых мы зовём. Если бы все люди отзывались, тогда уже церковь была бы уже 10 000. У нас была бы огромная церковь. Но, к сожалению, люди не отзываются. Не все отзываются. Tā ir privilēģija un gods. И это привилегия быть с Богом. Aicinātam un izredzētam, bet arī избранным и призванным. Un Es novēlu, ka mēs katrs varam iznest savu желаю, aicinājumu, что каждый из нас может наполнить своё призвание на 100% galam, до конца. Ka tu aizej līdz galam, ka tu nenogriezies kaut kur pa ceļam, pa sānu ceļiem, bet ka tu aizej tiešām un godam izpildi savu aicinājumu, kam Dievs tevi ir aicinājis. Mēs varam piecelties, и мы можем встать. Nedaudz arī aizlūkšu. Я помолюсь. Tevis Tēvs. Es pateicos, Kungs, ka tu katru vienu mums esi radījis. Я благодарю тебя за то, что ты каждого из нас создал таких такими особенными, своими талантами, способностями, потенциалом, за то, что нас призвал с самого начала нашей жизни. Ты знал каждый день нашей жизни до того, как мы родились. У тебя был самый лучший план. Господи, я молю Тебя, чтобы мы слышали Духом Божьим, чтобы мы слышали Тобой, чтобы мы были зрячими, чтобы мы слышали, чтобы мы знали, куда Ты нас ведешь, и чтобы мы шли и несли плоды свои, и чтобы плоды эти оставались здесь, даже когда мы уйдем. Ты там, Господи, дай нам силу, дай нам способностей, дай нам разума, чтобы мы исполнили Твое призвание. Paldies Tev, debes Tēt, svētī, slavu Tev, Господи, mēs esam šeit, un palīdz mums, un vadi mūs,
Paldies, Славим mums, Тебя, Господи. Mums visi izdosies, kopā ar tevi, Jēzus, Спасибо Тебе за то, что мы можем быть с Тобой, что у нас все получится вместе с Тобой. Аминь.